тебе не дано быть сосной на холме, стань кустом у подножия холма. Стань листком, самым лучшим листком на траве, чтоб тобой гордилась трава. Раз тебе не дано быть большим осетром, не горюй, в этом нету греха, стань форелью, стань лучшей форелью, при том, чтоб тобою гордилась река. Кто-нибудь в этом мире стоит у руля, кто-то варит похлебку. Всюду масса работы, и вся для тебя, выбирай, что тебе по душе. Не дано стать дорогой, стань горной тропой, не луной, так яркой звездой. Сделай так, чтобы люди гордились тобой, стань собой, самым лучшим собой. Говоря о личной продуктивности, вот каждый